Приветствую всех на моем канале. Меня зовут Елена. Хочу сделать сейчас для вас такой расклад. Он называется «Стучит, гремит, на пороге стоит». Да? Что или кто стремительно врывается в вашу жизнь. Будет 3 варианта. 3 камушка. Выбирайте свой. Так. Моя кошечка не мешает. Так. 3 варианта. Тайм-код будет в описании под видео. Начинаю с первого камушка. Аметист. Кто выбрал, да? Так. Единички, привет. Давайте посмотрим, что у вас. Что у вас? Так. Стучит. Что уже скоро может войти в вашу жизнь? Что уже скоро может войти в жизнь единичек? Так, буду сразу открывать. Стучит. Так. Смотрите, скоро у вас что может войти в вашу жизнь? Буквально, да, вот уходит период, когда вы от кого-то зависели. Уходит период, когда вы связаны были, да, то есть кто-то, может быть, манипулировал вами. Период, когда не хватало ни на что сил. Это полностью меняется. У вас ожидается какой-то прямо прорыв. У кого-то это может быть связано с личными отношениями, да. Кто-то может войти в вашу жизнь. Какой-то новый знакомый, партнер. То есть неважно, с чем, с личными отношениями это связано или с деловыми. То есть человек будет очень важен в вашей жизни, да. То есть здесь человек, который заслуживает доверия, человек, который может действительно в вас вкладываться. Так. И что? Тут как-то на вас могут влиять несколько людей, да, в вашу жизнь могут войти несколько людей, да. То есть здесь какая-то вот стабильность идет в вашу жизнь. Скорее всего, это связано что-то с работой. То есть какие-то предложения вы можете получить, которые вам очень понравятся, да. Это как, знаете, выход из затруднительной какой-то ситуации, да. Но здесь это не сразу произойдет, не сразу. Так. Хорошо. Гремит. Что может произойти внезапно? Возможно, чего-то стоит опасаться, да? Что гремит? Гремит. Что может произойти внезапно? Чего, возможно, стоит опасаться? Ну да, здесь все говорит о том, что выход уже близок. Выход уже близок. Здесь
Как будто бы, знаете, вот у вас, вы уже на последней какой-то финишной прямой. Наконец у вас откроется новая страница в жизни, да. Препятствия какие-то, они у вас уходят, да, вот уйдет состояние, когда приходилось защищаться от чего-то, да, держать оборону. Вот, возможно, вы не так смотрели на ситуации какие-то, да, вот в розовых очках, я бы так сказала. Сейчас это все как-то вот у вас проясняется. Буквально какие-то счастливые времена наступят в вашей жизни. Так. Дверь открывает, да? Что вам поможет принять перемены? На чью помощь можно рассчитывать? Что вам поможет принять перемены? На чью помощь стоит рассчитывать? Ну смотрите, здесь высшие силы вам будут помогать. То есть здесь максимум приложите свои какие-то усилия, здесь ускоряется ваша жизнь. Буквально вы сами себе и поможете. Вы сами себе поможете. В вашу жизнь неожиданно ворвется поток каких-то новостей. Здесь финансовое, возможно, какое-то вливание произойдет в вашу жизнь. И причем этот период, который наступает, он уже наступает на достаточно такой продолжительный период. Здесь вам придется себя проявлять, да. Что вам поможет? То, что вы будете себя проявлять, показывать свою, то есть в работе это, например, показывать, что какой вы профессионал, на что вы способны. Вот. И еще здесь важно именно не упустить какие-то новости, да, что вам поможет. Как-то вот события могут быстро происходить, не упустить какой-то шанс, я бы так сказала. Не упустить важные новости. Так. Судьбу решает, да, чем обернется эти все перемены, к чему все идет, чем обернутся эти перемены, к чему все идет. Вы идете к стабильности, да, какой-то к признанию. Спокойствие. Смотрите, здесь выравнивание финансового положения. И вот эти уходят все печальки. То есть здесь как будто бы у вас будет какой-то план, какой-то что-то вы сможете изменить свою жизнь, взяв какой-то шанс. Вы сделаете выбор, вы сделаете правильный выбор, да, вот здесь вот уход от чего-то, вот у кого-то это может с финансами связано, кто-то прошлое оставит позади, то есть выйдет из каких-то токсичных отношений. Здесь в любом случае идет разрушение старого, да, вот то, что, причем, вот знаете, это не то, что прям вот продуманное такое, а вот, возможно, вы по зову своего сердца сделаете что-то, да, что изменит вашу жизнь к лучшему. Здесь могут идти улучшения в бизнесе, да, здесь идет стабильность. То есть вы по-другому как-то сможете распределять свои ресурсы, я бы так сказала. Это может относиться и к финансам, и
то есть по отношению к людям, да. То есть вы могли раньше растрачиваться, то есть вот кто-то вас там что-то попросит, вы кинулись быстро помогать, да, сил на себя уже не остается. То есть здесь вы грамотно будете распределять свои ресурсы. Идет к стабильности. Здесь вот какой-то хаос уходит из вашей жизни, да, приходит умеренность, исцеление. То есть оно, как, знаете, душевное, так и исцеление в каких-то сферах, да, вот какая-то сфера страдала, независимо, любовь это личные отношения, либо с работой связано, да, вот исцеляются эти сферы. Так, давайте для вас совет посмотрим. Совет, единичка. Ну да, здесь вот говорится о том, что вам необходимо сделать правильный выбор интуитивно, чтобы вот, знаете, как не растерять свою самодостаточность, свою, то есть то, что вы имеете, держать в руках, да, и принять еще больше, я бы так сказала. То есть вам не нужно останавливаться на каких-то, я бы сказала, людей, которые не стоят вашего внимания, да. Есть люди, которые могут вам навредить. Вот. И вам нужно выбрать, сделать этот выбор, избавить себя от каких-то токсичных отношений, от чего-то, да, то, что вам мешает в жизни, мешает быть вам успешным. Вот такой для вас единички расклад. Благодарю вас за внимание. Оставляйте мне комментарии, пишите. Так, желаю вам всего самого хорошего, да. И перехожу к двойкам. Двойки, я вас приветствую. Давайте посмотрим, что у вас стучит, гремит, дверь открывает, да, и судьбу решает. Давайте смотреть. Итак. Что у двоек стучит, что уже скоро может войти в вашу жизнь. У кого-то придет в порядок. Ну, здесь, смотрите, какая-то женщина может войти в вашу жизнь. Женщина, королева жезлов, да, она очень харизматичная, уверенная в себе, властная, да, судя по дьяволу, который рядом. Эта женщина может хотеть чего-то большого от вас, да, либо здесь могут проходить манипуляции. То есть женщина, которая может как-то влиять на вас, да, я бы так сказала. Вот. Но ничего плохого, в принципе-то, я здесь не вижу. Карта умеренности в конце выпала. Говорит о том, что это, знаете, уравновесит ваш какой-то душевный покой, возможно, да. Либо принесет вам что-то хорошее. Давайте еще посмотрим. Ну, здесь не только королева жезлов, король мечей, да. Ну, смотрите, здесь вы обретаете, что скоро может войти, стабильность, достаток, то есть финансовый какой-то поток, то есть какое-то предложение может вам поступить, которое будет очень вам нравиться. То есть здесь может и о новой работе поступить предложение, да, с хорошей зарплатой, я бы так сказала.
То есть здесь либо получите какой-то ценный совет от человека, который вам поможет как-то в деле, которое связано с финансами. Вот. Но здесь явно идет увеличение финансов. Так, хорошо, гремит. Что может произойти внезапно? Возможно, чего-то стоит опасаться. Что может произойти внезапно? Чего двоечкам, возможно, стоит опасаться? Ну, смотрите, здесь как бы я не вижу ничего такого плохого. Наоборот, здесь, возможно, вы примите на себя какую-то ответственность за кого-то. Может быть, это связано с семьей, да, десятка пентаклей, карта семьи, каких-то родственников, возможно, связано с родственниками. Примите на себя какую-то ответственность, я бы так сказала. Вот. Будете вкладываться в семью. Единственное, чего опасаться, что тут что-то может быть, кто-то может приболеть, например, да, кто-то может приболеть, а у кого-то просто будет много слишком дел, да, когда вот круговерть, и будете забывать отдыхать. То есть здесь идет как некая стабильность, да, возможно, много работать вам придется, но вам это будет нравиться, я бы так сказала. Вдохновлять вас будет то, что, чем вы будете заниматься, что вы будете делать, это будет вас вдохновлять и приносить плоды, то есть вы будете удовлетворены плодами, которые получите. Но опасаться, да, нужно планировать, да, отдыхать, уделять время себе. Так, дверь открывает. Что вам поможет принять перемены? На чью помощь стоит рассчитывать? Что или кто поможет вам принять перемены? Какой-то мужчина вам может помочь. События, которые будут происходить, да, вот в ближайшее время, кармические события. То есть здесь, вот я говорила уже о принятии какой-то ответственности, либо что-то изменится в вашей жизни, возможно, вы больше работать будете, но при этом вы будете хорошее вознаграждение получать. Но здесь, смотрите, момент, когда какие-то страхи, переживания, да, о том, что у вас может что-то не получиться, или о том, что коллектив, ну, где-то, если вы работу меняете, да, например, коллектив, будете переживать, что, какой там коллектив, да, возможно, придется держать оборону, то есть присматриваться. Вот. Здесь вот страхи, переживания о том, знаете, это все в голове. То есть чем больше вы себя будете накручивать, тем хуже вам. Здесь уходить вам надо от вот этих вот всяких мыслей, страхов, потому что в скором времени все придет в движение, все придет в движение. Вот. Причем положительным образом повлияет на вас. Вот. Но это по судьбе. Здесь какой-то удачный момент. Удачный момент. То есть вы
как бы принимаете на себя вот эту тяжесть, эту ответственность, да, но будете переживать, возможно, ну, да, вот справлюсь, не справлюсь. Так. Здесь вот вопрос, да, как бы был, что поможет. Вы сами себе поможете, возможно, да, вот справиться с этим совсем. Если перестанете накручивать себе и думать о том, о чем совершенно не стоит думать, да. Так, судьбу решает. Чем обернутся эти все перемены, к чему все идет. Старое уходит, да, старое уходит. Здесь кто-то переедет, разрушение старого, да, уход от него, от негатива, от какого-то уход. И вы приходите к победе, да, шестерка жезлов. Мне даже не хочется добирать никакие карты, потому что прекрасно, да, вот уход, вы как будто бы, да, вот разрушите, либо обстоятельства сложатся таким образом, когда старое негативное, да, вот, которое, это уже, знаете, как какой-то многолетний негатив, я бы так сказала. Здесь вот наконец найдено будет то решение, тот путь, по которому вам стоит идти. Да, шестерка мечей говорит о том, что вы начнете двигаться в правильном направлении и достигнете победы, да, успеха, победы, признания. Все это у вас будет. Так, давайте посмотрим совет для вас. Да, вы сами можете открыть себе мир. Вот. И не бойтесь впускать в этот мир, да, кого-то, кто может вам помочь, кто может с вами разделить успех и победу. Здесь все-таки будет какой-то человек, который будет вашим союзником, да. Не бойтесь пускать его в свою жизнь, да. Но это произойдет после того, как все вот у вас поменяется. Вот эта вот башня произойдет, и наступит карта мир. Прекрасный расклад. Кому понравилось, говорите, принимаю, забираю, чтобы расклад этот у вас сбылся, да. Вот. Желаю вам удачи. И я с вами прощаюсь. Так. Двойки. Прекрасный расклад. Итак, следующие троечки у меня. Троечки, я вас приветствую. Давайте посмотрим, да, что у вас стучит, гремит, дверь открывает, судьбу решает. Так, тройки. Смотрим. Стучит, да, что уже скоро может войти в вашу жизнь. У вас заканчивается какой-то период ожидания. Заканчивается период ожидания, период, когда, знаете, здесь вот какая-то чистка у вас произойдет вашего окружения. То есть вы были очень терпеливыми, и здесь у вас уходит этот период. То есть, когда, возможно, это связано с работой, да, когда были люди, которые ставили вам палки в колеса, которые что-то там за вашей спиной говорили не очень хорошее, да, когда вам приходилось держать оборону от кого-то, постоянно что-то доказывать. То есть здесь буквально у вас в скором времени может произойти признание, изменение в том, что вас наконец начнут признавать, вас начнут слушать. Люди как-то к вам начнут тянуться, я бы так сказала, да.
приходить кому-то за советом, то есть спрашивать у вас. Но я бы сказала так, что еще придется чуть-чуть подождать. То есть запущена эта цепочка событий, которая уже в пути. В пути благоприятные перемены. Так, хорошо, гремит. Что может произойти внезапно, да? Возможно, чего-то стоит опасаться. Давайте посмотрим, что может произойти внезапно. Ну, внезапно не произойдет, конечно. Хотя... Какой-то выбор вам придется делать. Как будто, знаете, вот второй вариант меня смотрит. Очень похоже. Здесь вот кому-то придется чем-то пожертвовать, да? Пожертвовать. Здесь... Придется сделать выбор, да? У кого-то добавятся обязанности на работе. Кто-то будет балансировать. Может быть, это не с работой связано, а вообще. То есть вам придется везде все успевать. Быть мобильным, я бы так сказала, да. То есть чего-то на вас навалят, что-то добавится в вашу жизнь, в работе. Допустим, ответственность какая-то. Ну, здесь вот либо вы чем-то придется вам чем-то пожертвовать, да, либо вот это вот состояние, когда все-таки не так все быстро будет проходить у вас. Вот. Так, и чего опасаться стоит? Ну, нет, на вопрос, стоит, не стоит чего-то опасаться, карта умеренность говорит, что все будет в порядке, ничего опасаться не стоит. Просто все должно идти так, как сейчас у вас идет. Вот. Здесь я бы так сказала, что, возможно, вы делаете первый шаг к тому, чтобы выйти из каких-то затруднительных ситуаций, положений. Может быть, это связано с финансами. То есть, наконец, намечен какой-то план. То есть, здесь не скажу, что прям какая-то прибавка финансовая. Нет, но принято какое-то решение, да, вот что-то связанное, что начинается исправляться ситуация, от которой вы, то есть вы связаны были. То есть потихоньку эти путы начинают спадать. Так, дверь открывает. Что вам поможет принять перемены? Что или кто поможет вам принять перемены? Да, здесь вот у кого-то прям вот, если вам требовалась помощь, это все меняется. Будет какой-то удобный момент, счастливый случай, да, удачный момент, который все изменит. Вот здесь король пентаклей, да, у вас выпадает король пентаклей. Поможет принять, открывает вам дверь король пентаклей. Поможет принять уход от чего-то, да, от старого, допустим, от старых каких-то, вот, от старой какой-то борьбы, вот. То есть здесь идут перемены, да, либо вам требовалась духовная помощь, да, когда душа, знаете, как болит и сердце плачет. То есть здесь все это меняется буквально. То есть вы можете встретить человека, который отогреет ваше сердце, отогреет вашу душу. Да, мужчины, на себя примеряйте это. То есть вы можете, если это мужчина смотрит, встретить человека, который, как знаете, продвинет вас куда-то, куда-то вас продвинет, изменит вашу жизнь. Так, следующее у нас. Судьбу решает. Чем обернутся эти перемены, к чему все идет. Так. Чем обернутся эти все перемены, к чему это все идет.
вы приходите к довольству, к счастью, знаете, как гармония, я бы сказала, когда в жизни все хорошо, да, хорошо на всех фронтах, я бы сказала, личном, на работе, в семье. То есть уходит какая-то неясность, уходит момент, когда вот это вот, знаете, состояние, когда неизвестность какая-то и страхи, вот это все уходит, старый какой-то негатив, все это разрушается и уходит. Ваша жизнь начнет играть новыми красками, она ускорится. Здесь будут входить какие-то новости, финансовые потоки могут выливаться, да, и новости, причем очень такого положительного характера. То есть здесь все будет зависеть от вас как-то, да, вот тоже, как говорится, под лежачий камень вода не течет. И здесь вы будете, как бы, знаете, пожинать плоды. Будете пожинать плоды, которые, то есть вы посеяли что-то, да, и сейчас будете пожинать плоды. Ну, вы идете к успеху, вы идете к победе, у вас из жизни уходит что-то негативное, да, какие-то недомолвки, недопонимания с кем-то, возможно, да, примирение у кого-то может быть, вот. То есть здесь буквально у вас двери открываются перед вами, будут открыты все двери. Карта маг, маг может все, для него двери все открыты. Прекрасный расклад. Если понравился, говорите, принимаю, забираю. Благодарите обязательно, да. Ставьте лайки. Это как своего рода плата за то, что я для вас сделала расклад. Вот. И сейчас еще мы с вами посмотрим совет, да, совет для тройка. Да, здесь кто-то идет в вашу жизнь, как что-то новое. Новое знакомство, кто-то, возможно, кто-то из прошлого идет. Хотя это не из прошлого, возможно, кто-то по судьбе войдет в вашу жизнь. Либо это будет партнерские какие-то отношения, у кого-то личные отношения. Кто-то познакомится, да, и начнутся новое знакомство. Вот, которая может перерасти в любовь. Вот, войдет в жизнь человек, с которым у вас какие-то общие принципы, какие-то, знаете, вот много общего, я бы так сказала. Вот. И вам нужно принимать эти перемены, принимать, я так понимаю, что эти перемены связаны вот либо с этим человеком, вот, либо с предложением, с каким-то новой возможностью, шансом, то есть после чего вы сможете встретить этого человека. Ну вот как-то так для вас, троечки. Я благодарю вас за внимание. Оставляйте мне комментарии обязательно, да, как вам резонирует, не резонирует. Мне все интересно знать. Вот. Я благодарю вас за внимание. Я с вами прощаюсь.